Приветствую зрители канала Жизнь в Лабе. Не успели дом построить, уже начинаем его переделывать. Наконец-то пришел камин, который мы заказывали полгода назад, 5,5 месяцев. Еще не распаковывали, но посмотрели верхушку и пришло понимание, как нужно его ставить. Заказывали немножко по-другому, но и так, в принципе, у нас все должно получиться. Вот даже ребят попросил все, в принципе, вовремя, чтобы они обводку, батареи чуть-чуть вот это место обошли, чтобы тут был выход был трубы из камина. Ну а я сейчас начну немножечко выдалбливать стену, чтобы можно было забуриться, так как дымоход будет посередине как раз прям этой стены. Вот такое отверстие выпилил для того, чтобы можно было забуриться вниз в плиту. Считай еще одну дверь. А потом вот опять все закладывать. Вот такая вот дыра. Да, хорошо все. Хорошо, что стенку прям как тянули. Так бы грязи было. Вот такое вот отверстие для маленьких жучков. На самом деле оно огромное. Ну а так камин выглядит в упаковке. Если честно, не распечатал, негде. Сейчас дома полы постелит. Буду туда в подвал все заносить, там разбирать. Ну, на картинке я увидел. Ладно, друзья мои, всем добра.